соль. Провода, струн провода. Вот она соль, я ее нахожу, эту соль, на аккордовый звук. То есть третья струна. Вот. По-другому вот, да, четвертая на пятом ладу получается. И тут по полутону, по полутону. Да, третья струна. Третья струна, вот четвертый лад, второй и пустая, открытая. И ответ ей, да? Да, четвертая струна, второй лад и пятый лад. И обратно. А все они в аккордах практически есть проходные только звуки мимо аккордовых звуков. А так главные звуки всегда есть в аккорде. Вот здесь, да, вот этот полутон, его нету, да, как в аккорде. А вот основа вот этого, да, его нету, да, его нету. Его как бы на чувство. По рукам телефона все голоса говорит. Вот этого тоже нету, да? А вот этот вот он есть на ля, да? Вот он. И опять в ми минор, да? Вот он есть тоже. То есть две этих ноты есть, да? Четвертая, третья струна. Четвертая, третья струна. Вторая строчка, да. И пальто на глазе. Все то же самое. И пальто. Да, четвертая струна, я зажимаю. Ну, она вот она как соль, да. И вот здесь соль, на четвертой струне соль зажимаю, да, пятый лад. Четвертая струна, пятый лад. И пальто на глазе, шаром в рукаве, перчатки в карманах, шепчут, подожди, до утра. Ну, с ритмом сами разберетесь, да, там с ним попеть. Просто, чтобы на гитаре найти, где эти ноты. До утра. И опять. Да, четвертая, второй лад, четвертая струна. До утра. Вот. И припев. Второй куплет также, практически там. Все то же самое, те же ноты. Там, может быть, расстановка по ритму немножко другая. Ну, это как бы уже найдете. И припев, да. Но до утра, но... Вот из той же ноты начинает. До утра, но... Но странный стук. Вот он. Но странный стук зовет. Да. Но странный стук зовет. Третья струна, да? Четвертый лад. Так что ли? Зовет в дорогу. Как в куплете, да? В дорогу. Может сердце, может стук в дверь. Вот она до, это самая высокая нота. В песне это до. Да, правильно, до. Может сердце, может стук в дверь. Ну да, глиссом. В дверь. Может сердце, может стук в дверь.
верь. И когда я... Практически то же самое. И когда я обернусь на пороге, я скажу, я скажу, я скажу, я скажу. А, вот сюда, да, идет. Там на ре мажор, да, вот. Я скажу, я скажу, я скажу. Второй лад, третья струна. Я скажу одно лишь слово. Верь. И вот в тоне, куда ми пришли. Верь. Все это припев. Ну и тут, соответственно, такой же.